Представляем вам автомобиль Mercedes ML 350 с газоболным оборудованием Landi Renzo Omegas. Значит, ML 350 2010 года, мотор V6 3.5, высокотехнологический мотор от Mercedes с кучей датчиков и разных систем. Корректно работает только на брендовых оборудованиях, одной из которых является Landi Это оборудование итальянской компании. Сейчас прокатимся на нем. Значит, продемонстрируем режим газ. Здесь очень креативно установлена кнопка. Сейчас я продемонстрирую. Необходим iPhone, чтобы увидеть режим, на котором автомобиль работает. Вот. Прошу сейчас. Подожди. Включаю. Оп. Камеру. Вот. Видите? Ландерин за кнопочка. Режим газ. Видно? Так. Теперь мы едем на автомобиле сегодня у нас такой обзор чуть-чуть нестандартный загрузка на станции большая на парковке и мы поэтому начали его не с традиционного осмотра оборудования автомобиля а непосредственно с езды на нем но мы как бы обзор сделаем чуть позже обязательно когда вернемся на станцию Так, сейчас мы едем на газе. То есть поехали. Динамические характеристики прекрасные автомобиля. Работает все четко. Сейчас подумали, проедем чуть больше и потом проедем на бензине. со старта. Приборку видно? Угу. Хорошо. Так, поехали. Это газ. Ланди Омегас с УБД коррекцией. Мерседес МЛ 350 v 6 35. Делаем легкий разворот. Прекрасно машина себя ведет, Mercedes из Mercedes. Теперь мы сейчас выключаем газ, для этого опять же необходим iPhone с камерой для селфи, так, вот, сейчас я включаю этот режимчик. Так, сейчас, ага, вот эта кнопка, нажимаем, бензин, Смотри, бензин видно угу. так. переходы великолепные подцилиндровый переход то есть газ на бензин бензин на газ не дает никакого ощущения то есть дискомфорта абсолютно то есть переход абсолютно плавный Абсолютно четкий, ничего не ощущается, не под нагрузкой, не стоя на драйве, ни на холостом ходу просто на стоянке, рыжей паркинг. Абсолютно великолепно. Автомобиль себя ведет. Так, едем на позицию, на ту же для чистоты эксперимента проедем на бензине. Сейчас трафик такой серьезный у нас на дороге. Как всегда, в принципе, так, едем. Поедем тот же участок по горочку с нагрузкой. Остановимся на позицию. Кстати, клиент как бы э, с нами общался где-то полгода, пока есть время. То есть не верил в ДБО, вот. и как бы наконец то решился, поэтому выбрал такой бренд как то есть это премиум итальянский бренд, стабильный, надежный, номер один как бы. Так, сейчас мы едем бензин. впереди Легкий заторчик так, поехали бензин видим прекрасное ускорение автомобиля так на газе так на бензине абсолютно никакого дискомфорта никакого их как бы различия все работает прекрасно. Теперь мы включаем опять газ. Пошел газ. Едем на позицию для того, чтобы небольшой видеоузор краткий по автомобилю провести. обзор сделаем быстрый по автомобилю если вдруг забыли мл 350 випсерис газ харьков ланди рензо омегас италия официальным дилером которого по харьковой харьковской области является из газ единственным теперь выйдем на улицу плотная часть здесь у нас блок форсунок это медовские форсунки очень быстрые на втором месте после техники Блок управления Ландиренза Омега с обд коррекцией. Редуктор. Вот там находится редуктор Ландиренза. Наш давно любимый знаменитый кирпич. с газоблонным оборудованием Ландерензе от официального дилера по территории Харькова и области Липсер Всем спасибо за внимание.